Наше родное место Харьков славится многими известными людьми, которые сделали великий внесок в историю нашей страны. Одни из этих персон я Коробов Анатолий Михайлович, который разработал фотонную матрицу Барба Флекс. А что это такое, мы сейчас узнаем. Анатолий Михайлович, здравствуйте. Очень приятно здравствуйте. с вами поближе познакомиться. Расскажите, где мы сейчас находимся? Мы находимся в научно-исследовательской лаборатории квантовой биологии и квантовой медицины Харьковского национального университета имени Каразина. И это все аппараты, которые вы придумали, правильно? Нет, это только часть тех аппаратов, которые разработаны в нами в лаборатории, которые можно использовать в медицине для лечения разных патологий. За счет чего они работают и а как они помогают людям? В основе работы всех этих аппаратов лежит эффект светотерапии. Это электромагнитное излучение оптического диапазона спектра. Мы также используем инфракрасное излучение, которое невидимо человеку, но и в том числе ту видимую часть, которую воспринимают наши органы зрения. Под действием света в нашем организме улучшается микроциркуляция крови. Под действием света от видимого инфракрасного диапазона спектра нормализуется работа иммунной системы, эндокринной, центральной нервной системы. То есть тех систем, которые управляют работой всего нашего организма. Когда мы установили что и узнали, что под действием света улучшается микроциркуляция крови, нарушение которое лежит в основе всех патологий, то мы поняли, что здесь можно... Очень здорово помочь людям, если создать аппараты, которые могли бы имитировать солнце. Какими патологиями на сегодняшний день справляются ваши аппараты? Любая патология, возникшая из-за нарушения микроциркуляции крови, поддается лечению с помощью света. А значит, с помощью наших аппаратов. Недавно открылся кабинет светотерапии и профилактики различных заболеваний с помощью наших аппаратов. Это оздоровительный центр спины. Сейчас мы отправимся в этот центр для презентации наших аппаратов. Центр спина не стоит на месте, он пытается развиваться, внедрять все более новые технологии и идти снова со временем. Для того, чтобы наши пациенты чувствовали себя более увереннее и быстрее шло выздоровление, мы стараемся им в этом помочь. Какой вы видите результат работы светотерапии в комплексе с другими оздоровительными программами оздоровительного центра Испина? Как известно, лазеры – это, в общем, те методы лечения, которые создают очень благоприятные условия в тканях, то есть обменные процессы в значительной степени улучшая, улучшая микроциркуляцию в тканях. То есть процессы обменные идут Гораздо быстрее. Я очень хочу, чтобы в данном случае эта методика возымела действие, чтобы в нашем центре проблемы заболевания и повреждения опорно-двигательного аппарата в сочетании с кинезиотерапией и лазеротерапией имели клинический эффект. Результат вы наблюдаете со своим организмом? Легче стало? Ну, ваш мурашки вот можете, это самое, и кровоснабжение точно улучшилось. Я чувствую по ногам. У меня вот, смотрите, по циркуляции по всему телу. Ну, можете вот в спокойном состоянии. Сейчас как наполнение такое идет, и полезные ощущения уходят. У підсумку можна додати, що оздоровчий центр хребта та суглобів Еспіна продовжує розвиватися, і доказом цього є нова методика оздоровлення світлотерапія. Це була рубрика здоров'я. Залишайтеся з нами.